А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина. Коридоры длинные, окна, решетка, лепнина. И люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. Зодеяния злые, там не принято считать дни, считать годы. И нет звонка второго вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные. Там-то не все будни, там в крови все руки.